Нежные, мягкие, вкусные глазированные сырки всего из нескольких ингредиентов. Смешиваем творог, сливочное масло и сахарную пудру. Пробиваем блендером до однородности. Перекладываем массу в кондитерский мешок. Распределяем по форме и отправляем в морозильную камеру до застывания. Растапливаем шоколад на водяной бане. Добавляем немного растительного масла. Окунаем сырки в шоколад и отправляем в холодильник на 20 минут. И вот такая красота у нас получилась.